Александр Валерьевич, спасибо за эту игру. Игра получилась неплохой, зрители были в восторге. Прокомментируйте, пожалуйста, этот матч. Ну, мы, конечно, хотели победить и порадовать наших болельщиков, но так сложилось, что чуть-чуть нам не хватило. Чуть-чуть нам не хватает опыта именно таких матчей, таких сражений. Все-таки преимущество было в одного игрока, и момент на 90-й минуте, и обидно, самое обидное, что из-за таких, ненужных, скажем так, ошибок пропустили в концовке. Там вот пенальти, лотерея — это одно, а вот именно ребята очень расстроены в раздевалке, хотели они победить. Ну что сделаешь, будем работать, будем двигаться дальше, потому что очень тяжелый у нас отрезок сейчас будет, и Арсенал, ГУБЖД, и Барановичи. Будем к ним готовиться. Думаю, что с каждой игрой мы будем прибавлять, будем радовать болельщиков, не только игрой, но и результатом. Еще болельщики заметили, что было мало замен в исполнении нашей команды. Что скажете по этому поводу? Ну, дело в том, что в такую игру, во-первых, тяжело войти, особенно молодым ребятам. Ну и во-вторых, не хотелось как бы портить. Да, были мысли, были варианты, скажем, там, кого поменять. Но дело в том, кем поменять, это уже другой вопрос. Поэтому будем работать на этой. Может быть, на следующей неделе добавятся к нам два, я считаю, квалифицированных футболиста, которые прошли высшую лигу. Дай бог, чтобы они нам помогли. Спасибо и успехов. Спасибо, болельщики.